Бывало, иду по тропинке в лесу, а тяжесть внутри, словно ранец с камнями. Вокруг опускают деревья листву, как будто с плечей этот ранец снимают. Дуб тянет могучие, сильные ветви, и нежно береза поет на ветру. В пыли воробьи веселятся, как дети, купаются утки в прохладном пруду. На солнышке греется кошка у ели, а дятел стучит в своем ритме стихи. Катается жук на кленовой качели, улитки устроили отдых в тени. Звучание леса нежно ласкает жужжанием пчел, ароматом цветов. И вдруг замечаю, как ранец спадает. И так нелегко в диалоге без слов.